Меня зовут Ольга Халдес. Я родилась в городе Туле в России. Точнее, родилась я в Советском Союзе, потом эта страна стала Россией. И мое детство прошло в городе Туле. Я там прожила до 18 лет. Каким оно было? Детство было стандартным советским детством в большинстве своем. Причем, наверное, стандартным именно как для ребенка, который родился в провинции, не в очень глубокой, но в провинции, где очень близко Москва, но все равно с тем таким дополнением, то, что это все-таки такой маленький городок. То есть, ну, маленькие радости, типа там, пионерского лагеря, гуляние во дворе, в общем, все то, что у большинства советских детей на излете Советского Союза было. Как так получилось, что ты уехала из родного города? Из родного города я уехала в 2001 году. Я уехала в Москву, и это было такое часто встречающееся явление. Мне кажется, оно до сих пор имеет место быть. И стулы, люди маломальски чего-то желающие в своей жизни сделать, они едут в Москву, поскольку в Москве больше возможностей. И, собственно, мое желание уехать в Москву было продиктовано именно поиском этих возможностей. Я поступила в университет, я поступила на журфак МГУ. В то время журфаков в Туле вообще не было ни одного, никакого, ни платного, ни бесплатного, ни вообще какого бы то ни было. И я за своей мечтой рванула в столицу. Это было сложно, но это была вот такая вот важная веха в моей жизни. Причем получилось так, что я поступала в университет дважды, потому что первый раз у меня не хватило там 1 балла, но это меня как-то не сильно остановило. То есть желание приехать в Москву и заниматься именно вот этой деятельностью, журналистикой, оно меня очень сильно держало в тонусе. И, собственно, весь год я готовилась, и потом снова-таки уехала в Москву за вот своей, если есть американская мечта, то, наверное, своей какой-то московской мечтой. Почему именно журналистика? Хороший вопрос. В этом есть много технических деталей, почему журналистика, а не там что-нибудь еще. Дело в том, что я понимала то, что я чистый гуманитарий, и мне нужно было сдавать экзамены куда-то, где не нужно было сдавать математику. И, соответственно, один из вариантов это был журфак. Плюс я понимала то, что я хорошо пишу. То есть это была такая данность, многие об этом говорили, это то, что можно было развивать. И, собственно, оно пошло-поехало в тот год, когда я не поступила в университет. То есть, получается, у меня такой люфт образовался в районе 9 месяцев. Я эти 9 месяцев работала на студии телевидения местной. На Тульской студии телевидения делала новости. То есть, получается, с школьной скамьи меня взяли даже с большим удовольствием работать. И, собственно, я работала репортером, всякие городские новости таскала, с этим пыталась разобраться в большим миром. Это был очень хороший такой опыт, который дал немножко поднюхать пороха перед тем, как уже вступать в большую жизнь, скажем так, в столицах, искать там и работу, и себя, и, собственно, заниматься журналистикой чуть посерьезнее. Хотя она далеко не сразу началась, как это не сразу получается, так что приезжаешь в Москву, и все тебе там выдают, не выдают. Кем ты стала работать после того, как закончила МГУ? Дело в том, что я училась на вечернем отделении, поэтому у меня не было какого-то вот училась 5 лет, а потом пошла работать. Из-за того, что я училась на вечернем отделении, это было 6 лет, и я все эти 6 лет работала там, с разной степенью успеха, потому что иногда работы лишаешься, там какой-то у тебя может быть простой, минимальный, потому что это как бы та профессия, которая тебе хлеб дает. Вот. И, соответственно, с того первого дня, когда я оказалась в Москве, будучи учащейся на журфаке, я тогда уже работала в различных средствах массовой информации. Это и газеты, и телестудии какие-то небольшие. В основном это либо газеты, либо телестудии. И, собственно, к тому моменту, когда я закончила журфак,
получается, что я просто продолжала все то, что я до этого делала. То есть я до этого там какое-то количество студий обошла, и ну, уже эм, обтесалась, так скажем. В итоге к концу журфака я уже могла рассматривать какие-то более серьезные, что ли, предложения, более какие-то интересные проекты. И ну, несколько по-другому на мир смотреть. И, ну, по окончании я, по-моему, тогда работала на развлекательном. Сейчас пытаюсь припомнить. Скорее всего, да, это было «Развлекай доброе утро», Первый канал. То есть развлекательное вещание. А как ты попала на Первый канал? Очень просто. Во-первых, «Доброе утро» — это такое место, куда большой поток вообще приходит свежих молодых журналистов. Они там тоже обтесываются в каком-то смысле. Очень много просто амбициозных людей там оказывается. И смысл заключался в том, что я тогда работала, одно время работала на новостях, новости Москвы делала. И мне это уже порядком стало надоедать. Ну, то есть я уже поняла то, что я вот в этом довольно много чего сделала, и хотелось чего-то другого. Развлекательное вещание, в принципе, меня все время привлекало. И однокурсники, одногруппники, ты спрашиваешь: ребят, ну у кого что есть? Ну, вот у меня моя коллега сказала: вот у нас, вот я в «Добром утре», у нас корреспонденты в целом требуются. Хочешь? Я говорю: давай. Вот, и пошло-поехало. Вот как-то так. А в какой момент и как так получилось, что ты оказалась в Турции? Это абсолютно личная история. Мой будущий муж жил в Москве и является гражданином Турции. И в тот момент, когда мы с ним познакомились, было понятно, что, ну, покуда у нас серьезные отношения развиваются, и в какой-то некоторой перспективе, отдаленной перспективе, после того, как у него закончится проект, он в строительном секторе работал тогда, то он будет возвращаться в Турцию. Соответственно, у меня стоял вопрос: ну, если мы серьезно как бы все продолжаем, то в моей перспективе это тоже будет. И, соответственно, я как бы приняла эту историю с тем прицелом, что да, ну, я перееду в Турцию когда-то. Собственно, это случилось совсем не скоро. Мы там, пока мы там друг друга узнавали туда-сюда, потом мы пока поженились, мы женились в Туле у меня, родился первый ребенок в Москве, и уже потом, когда я обросла довольно большим таким, ну, семейством обросла, когда ребенку было 8 с небольшим месяцев, мы сели на самолет и переехали в Турцию. А почему вы решили переезжать? В основном это, конечно, связано с моим супругом, потому что для турок в России вообще, а в Москве в частности, жить в России сложновато. И ментально, и по погоде, и по ряду других обстоятельств. Дело в том, что похожие истории, которые переживают любые мигранты, откуда бы то ни было, где бы то ни было, ну, соответственно, с этой историей мой бы супруг бы столкнулся очень серьезно, если бы гипотетически мы бы остались бы в России. И он этого не хотел изначально. То есть он не хотел быть мигрантом там, потому что он пожил этой мигрантской жизнью, с учетом того, что у него была работа, в общем, там много было других каких-то плюшек, но ему там было не очень комфортно. А я была молодая и задорная, мне Турция, ну, классно, тепло. Но мне хотелось этот опыт попробовать, и, собственно, я никакой катастрофы или каких-то сложностей в том, чтобы переехать, вообще не чувствовала. Тем более мы же не живем во времена железного занавеса, не жили, по крайней мере, в свое время, во времена закрытости по любым причинам границ, то, что я говорю о 2010 годе, тогда и билеты стоили, в общем-то, не таких больших денег. То есть было очевидно, что, ну что там лететь 2,5 часа, ну это не так сложно. Взял билет, если тебе прям приспичил, полетел. Ну, на тот момент я как-то так рассуждала. То есть мне не казалось, что это
что-то, что тебя прям совсем отдаляет от твоей родины, от твоих там родных, близких, любимых людей там и так далее. Естественно, никто не думал о том, что тогда, что такая пандемия, что какие-то страны могут с другими воевать, и, может быть, просто опасно, не опасно. Второй момент, ты просто можешь бояться куда-то лететь. В общем, короче говоря, фактор безопасности он не был сложным и не был какой-то недостижимости. Ты понимал, что это, ну, как бы один из вариантов, почему бы нет. Ты помнишь свое первое впечатление от Стамбула? Кстати, мы переехали сначала не в Стамбул, мы жили в Трабзоне 2,5 месяца. Потом переехали в Стамбул. И до того, как оказаться здесь уже на постоянке, мы постоянно сюда ездили. Мы ездили раз в полгода в течение нескольких лет. То есть я вообще прекрасно понимала, куда я еду. Я и в Трабзоне была, и в Стамбуле была многократно. Вот. И мои первые впечатления о Стамбуле датированы 2006 годом, то есть это первый раз, когда я сюда приехала, мне чертовски все понравилось, ну, потому что ты как турист приезжаешь, все очень здорово, тем более, ну, естественно, мой муж тогда очень сильно старался показать мне наикрасивейший Стамбул, тот, который он сам любит, он учился здесь. И мы жили у его родственников. У родственников был дом на земле, одноэтажный такой, в районе Фатих, вот прям в самом сердце Стамбула. И это было очень круто. И родственники очень радушные, очень гостеприимные. И, естественно, осталось такое впечатление какого-то такого праздника. Вот радушие, гостеприимство, вот все, что есть классного в турецком туризме и вот этом вот менталитете гостеприимства, вот оно все на меня вот так вот и упало таким вот большим впечатлением. Так что первое впечатление было очень позитивное, и, наверное, это тоже один из тех факторов, который повлиял на то, что впоследствии я довольно легко приняла решение о том, чтобы переехать. Ну, я же это все видела, но, в принципе, мне понравилось, это было круто. Но ты чувствовал разницу в менталитете, в людях? Естественно, очевидным образом. Я ее до сих пор чувствую, это нормально. Более того, уже по прошествии 15 лет моей жизни в Турции, это даже мое взаимодействие с турками, оно еще больше, но 15 лет только жизни. По результатам я даже лекцию сделала про турецкий менталитет, чтобы рассказывать вновь прибывшим или просто тем, кто интересуется, то, что я сама зачем наблюдала, то, что ну, естественно, из каких-то книг почерпнула, какая-то специфика миропонимания у турок, естественно, есть. С этим менталитетом, хочешь не хочешь, ежедневно сталкиваешься. Это такая жизненная данность. Это как бы норм. Ну, мы живем, допустим, если мигранты из каких-то кавказских республик или из каких-то мусульманских республик, даже из Татарстана, который не очень-то религиозный, насколько я понимаю, им многие вещи близки и понятны, потому что там тоже вшиты многие вещи, которые исходят из ислама. Мне, для представителя Центральной России, ну, конечно, многие вещи были в новинку. Там, просто чтобы пример дать, там, понимание, что такое аиб, то есть стыдно, то есть понятие стыда, это вообще тоже вшито в турецкий менталитет, понятие сайгы, уважения, да, то есть вот многие представители наших географий, они обращают внимание на то, каким образом относится молодежь к пожилым. Вообще вот это вот отношение между сильным и слабым, и что что-то там такое есть внутри, вот это вот изначальное уважение, оно у него есть тоже свои плюсы и минусы, там иерархическая структура есть у этого. Но не вдаваясь в подробности, есть какое-то такое смысловое зерно, которое турки сами могут не осознавать, которое их заставляет действовать тем или иным образом. И тебе нравится отношение к пожилым людям. И, собственно, я даже сама это уже по прошествии времени иногда испытываю. Потому что, ну, когда я приехала, я была молоденькой девочкой, скажем так. Вот. А сейчас, если я вижу, или меня видит там, молодой человек какой-нибудь, он ко мне относится исключительно уважительно, он называет там «абла», старшая сестра. И
желает мне помочь именно как человеку, который старше него, и, ну, видимо, что-то в жизни побольше повидал. Это тоже подкупает. Есть, конечно, это я говорю о плюсах, я человек с мышлением, который все-таки нацелен на том, чтобы больше видеть плюсов, нежели минусов. Минусы тоже определенные есть. Когда ты переехала в Турцию, у тебя здесь была работа? Когда я переехала в Турцию, у меня был маленький ребенок на руках. Ребенку было там 8-9 месяцев. И, соответственно, до тех пор, пока ей не стало 3 года, я не работала. Я не работала здесь постоянно. Там я что-то онлайн, что-то писала, какие-то статьи. Но чтобы вот здесь работать, у меня первая работа появилась, когда ребенку было где-то около 3 лет. И что это за работа? Я работала корреспондентом на радио «Голос России». То есть по профессии, можно сказать, повезло. Услышали, увидели там в СМИ, которые занимаются российско-турецкой тематикой. Прошла новость о том, что открывается радиостанция, которая называется «Голос России», Руси на ССе. Вот. И я им написала в московский офис, потому что у них тогда не было ни сайта, ничего. То есть это не существовало в природе, это вот все только вот нарождалось, нарастало. И мне ответили, и пошло-поехало, да, встретились. Потом я там 2-2,5 года отработала. Как, на твой взгляд, изменилась Турция за те 15 лет, пока ты здесь? Очень сильно изменилась Турция за 15 лет, пока я здесь. Драматически, можно сказать. Я даже не знаю, за что взяться, потому что она изменилась вот во всем. Вроде бы руководство страны тоже, но она чертовски изменилась и с экономической точки зрения, и с политической точки зрения. Все того, что я иностранец, хоть я и здесь живу много лет, и гражданка страны, но я политические изменения, может быть, в меньшей степени чувствую как гражданин, хотя они, безусловно, есть, и как журналист я, наверное, даже больше их чувствую. Как гражданин я очень чувствую сильно экономический сдвиг в негативный. Это очень грустно, больно за страну, которая очень богатая, очень талантливая, с очень хорошими профессиональными, интересными людьми. То есть потенциал безумный, но сейчас страна находится в экономическом кризисе, это факт. Очень хочется надеяться, что она из этого кризиса вынырнет и возродится как птица Феникс, ведь ей это удавалось до этого, поэтому хочется верить, что и здесь удастся оттолкнуться от дна и куда-то взлететь выше. Ты предполагаешь, каковы причины этого кризиса? Ну, я думаю, что это причина в неумелом руководстве, экономическом в первую очередь. Я не экономист, но те знания, которые у меня есть, они мне позволяют предполагать то, что очень много было принято волюнтаристских решений, которые покорежили экономику серьезным образом. Насколько тогда тебе сегодня здесь комфортно жить в связи со всей той ситуацией, которая есть в Турции? Дело в том, что если бы экономическая жизнь это был главный фактор, который влияет на то, чтобы чувствовать себя комфортно или дискомфортно, если бы это был главный фактор, то, конечно, это бы, наверное, сильно на меня влияло. Но поскольку это не единственный фактор, то я не могу сказать, что я себя стала чувствовать очень дискомфортно до такой степени, что прям вот сейчас собираю манатки и уезжаю. То есть я не исключаю возможности уехать в третью страну. Более того, мы время от времени об этом разговариваем, то есть у нас такие диалоги идут, но это непростое решение сейчас при наличии уже 2 детей, подростков, которых нужно учить, и все, что с этим связано, в общем, какие-то свои есть хлопоты. То есть нет, если коротко, я бы сказала, что нет, я бы не сказала, что страна стала очень сильно дискомфортной, и жить здесь невозможно. Если было бы невозможно, я бы, наверное, здесь сейчас не сидела бы.
Чем сейчас занимается твой супруг, чем занимаешься ты? Мой супруг эксперт в большой компании, в холдинге, и он работает в сфере строительства. У него очень узкая сфера с техникой безопасности. Он, собственно, много-много лет этим занимается. Что касается меня, то я не занимаюсь активно журналистикой. В последнее время я немножко дрейфанула в сторону кино и документалистики. И, собственно, моя работа проектная. Если есть проект, я его реализую. Это может быть проект либо в документалистике, это может быть проект и в журналистике иногда приходят запросы, это может быть проект и кино, или рекламный, или музыкальный клип, или все что угодно вот в этой сфере. Там я выступаю в роли менеджера больше, продюсера, человека, который координирует международную во многом съемку, поскольку я владею турецким и английским языком, и русским языком. В общем, моя епархия часто связана с тем, чтобы скоординировать большую многонациональную команду, чтобы все друг друга поняли. Параллельно со съемками ты не так давно издала свою книгу. Да, это тоже было. Расскажи, что это за книга и о чем она? Да. Год назад я издала книгу. Это история советского журналиста в Турции в 80-е годы. Это роман, это фикшн, но он замешан на истории Турции 80-х годов. Мне было чертовски интересно узнать, что же было в Турции в 80-е годы, в тот период, когда сама я была маленькая и жила совершенно в другой стране. Естественно, ни сном, ни духом не думала о том, что существуют такие края. Мне интересна была личность такого политического деятеля, которого зовут Тургут Озал. Это в свое время премьер-министр и президент Турции, поскольку в ходе моей журналистской деятельности здесь уже в современное время, в современный период, и впоследствии при ряде других обстоятельств я очень часто сталкивалась с таким комментарием или с таким восклицанием: так это во времена Озала начали мы вот это. И, так это при Озале началось. Ну так это же Озал все начал. Ну да боже мой, что же за человек такой? Что за такая интересная историческая личность, которая запустила в Турции почти все, такое впечатление складывается. И мне хотелось поизучать его биографию, его историю, каким образом он пришел к власти, откуда, что это за человек такой, который в свое время взял, так скажем, взял в свои рученьки страну примерно в таком, даже хуже было положение, в котором сейчас находится Турция, значительно хуже то было времена послевоенного переворота, и смог сотворить некоторое экономическое чудо, благодаря которому впоследствии появилась та Турция, которую мы все сегодня знаем. Вот это Турция, все включено, так скажем. Вот это было такое мое изучение. Это с одной стороны, а с другой стороны мне было интересно рассказать, точнее, отрефлексировать, наверное, и свое какое-то отношение к Советскому Союзу, и свое советское детство, и вообще вот эту креатуру, называющую себя Советским Союзом, что это такое. Мне хотелось это побольше понять. Может быть, в таком ключе мне было немножко безопасно смотреть на историю. Я не историк, я даже не пытаюсь себя им называть, но мне хотелось поглядеть на историю, посмотреть, что же там было, и посмотреть глазами журналиста, что, наверное, для меня естественнее всего, поскольку приходилось до этого долго-долго работать журналистом. Естественно, я общалась с теми людьми, которые действительно именно в это время работали журналистами. В общем, мои беседы с этими людьми, они тоже фрагментарно были использованы для того, чтобы быть отраженными в этой книге. Вот такой вот получился роман. Благодаря чему ты ее выпустила? На собственные средства или на средства спонсоров издательства? И где сейчас можно купить книгу? У меня вышло 2 тиража. Первый — это в России, он очень маленький. Выпустило издательство «Скифия».
Это в Петербурге такое издательство есть. Там прям совсем маленький тираж. И, собственно, важно то, что книжку можно купить в России на любых платформах. То есть издательство там как раз всем вот этим вот распространением оно занимается. И плюс, покуда я здесь живу, я решила взять и напечатать ее здесь своим собственным, по своему собственному разумению, по своей инициативе, придя в типографию с макетом, напечатала здесь тоже книжку. И она здесь тоже продается и в русскоязычных магазинах, где торгуют книгами. Ну да, еще, ну где-то она по разным площадкам раскидана, по электронным и книжным магазинам тоже. Мгм. Я еще знаю, что ты достаточно много изучала историю белоэмигрантов в Турции. Я никогда не была экспертом по этой теме. Я просто интересовалась, поскольку это такая тема, мимо которой ну, ты никак не можешь пройти. Покуда я работала журналистом в российском средстве массовой информации, соответственно, так или иначе я с этой темой столкнулась, но я ее не сильно копала. То есть я читала какие-то книги тех людей, кто непосредственно изучал, глубоко копал эту тему. Довелось видеть, не скажу прям очень сильно прям общаться там с утра до ночи, нет. Но приходилось сталкиваться с белоэмигрантами. Есть у меня приятельские отношения с теми людьми, которые примыкают к белоэмигрантам, скажем так, потому что сейчас белоэмигрантами называют очень многие волны иммигрантов, которые, по сути, возможно, даже ими не являются. Допустим, такие есть иммигранты, которые жили в Карсе. Карс 40 лет был частью Российской империи. И в тот момент, когда он отошел Турции, то те люди, которые там жили, которые были часто семьями офицеров, которые были отосланы царской армией туда для службы, они оказались в ведении Турции. То есть они как бы... А в России в то время началась революция, потом была гражданская война, и они как бы между оказались. И вот с этими людьми из Карса так вышло, мне доводилось общаться. У них тоже есть свои представления об эмиграции, потому что они, вроде бы они здесь и жили, но они тоже оказались как бы в состоянии эмиграции, скажем так. Но, естественно, я общалась уже с потомками. Они хоть и пожилые, но это те люди, которые здесь родились на турецкой земле и с турецким гражданством там, и так далее. Как ты отнеслась к тому, что спустя 100 лет волна эмиграции в каком-то смысле повторилась? Это такая интересная тема. Дело в том, что с одной стороны, как я сама отнеслась, с удивлением, наверное, такое, боже мой, неужели? Вроде бы ты читал об этом в книгах, ты думал об этом как о предании каком-то, что это когда-то давно, что это вообще такое легендарное что-то. И вдруг ты видишь и находишься внутри процесса, какого-то очень похожего процесса. Это с одной стороны. То есть у меня было чувство такое, что как будто меня закинули в какую-то книжку. Вот. И я вот, как человек читает книжку, я точно так же вот читаю вот эту вот современную книжку, еще не написанную. Вот, то есть такой вот наблюдатель получаюсь. Это с одной стороны. С другой стороны, я явилась свидетелем того, что пошло очень много разговоров, и я не могу их не слышать, я не могу заткнуть уши, включая даже специалистов по белой иммиграции, которые говорят, нет, ни в коем случае, эта иммиграция категорически вообще не похожа на ту, которая была 100 лет назад. И люди, естественно, приводят свои доводы, с некоторыми из них можно согласиться, можно не согласиться. То есть вот какой-то вот этот есть шум по этому поводу, что кто-то говорит, это прям один в один, вот в копейку, вот точно так же, вот как и было, вот прям вот это ж надо. То есть вот эти вот какие-то голоса, и ты вот тоже находишься среди вот этих голосов, ты вот это вот все слышишь, и
наверное, не знаю, то ли просто как человек, то ли как журналист, ты просто это все как бы фиксируешь. Ага, есть такое мнение, есть такое мнение, есть так-то, есть сяк-то. И ты видишь это как некоторую мозаику, э, которую, возможно, еще пока трудно проанализировать, как у Есенина, большой видится на расстоянии. Да, то есть немножечко нужно отъехать либо географически, либо временно от этого дела, чтобы как-то проанализировать адекватно. Но пока я могу сказать, что я вижу наличие вот, мозаики мнений насчет этой миграции. Но у тебя сложилось уже какое-то свое мнение, может быть, примерное какое-то представление о том, что происходит, о том, как ты к этому относишься, о том, что это за люди, которые решили эмигрировать? Ну, я видела опросы, самые первые статистические данные. Я не припомню, конечно, какие институции проводили эти исследования, но смысл заключался в том, что очень ну, высокоинтеллектуальная такая получилась миграция, и это очень грустно наблюдать. Вот какой-то бесконечный этот поток мозгов, талантов, выезжающих из родной страны, э, это грустно, с одной стороны. С другой стороны, ты понимаешь то, что это есть некоторые исторические процессы, которые невозможно не остановить, ничто невозможно с ними сделать. И есть состояние грусти, если по поводу чувств, и вроде бы такое понимание. Я же тоже, допустим, уехала, то есть у меня не было такой мысли, что вот, я же закончила МГУ, лучший вуз страны, наверное, мне надо остаться. У меня даже такой мысли не было почему-то, то есть как-то это в голову не приходило. Дело в том, что все то, что я живу в Турции, у меня есть другой пример, у меня есть другой опыт. Дело в том, что турки – кочевники. Они постоянно, то там, то сям, турки есть везде. Они не сидят на месте, они постоянно переезжают, и это у них тоже вшито в ДНК. Но в то же время есть такой момент, что в Турции, например, считается, если ты пожил в Америке там, или в Германии, или в Голландии, или неважно где, а потом приехал в Турцию обратно, то это окей, это нормально, это вернуться. Тебя никто в голову не придет никому считать тебя лузером от того, что ты вернулся в свою страну. Ну, как бы она твоя родина. Почему-то, я не знаю, как в других странах СНГ, но в России есть такое, что если ты пожил где-то за границей, я сейчас вообще крамольные мысли говорю для каких-то, может быть, оппозиционных, там вот этих вот всех дел, вот, но мне как-то это все равно. Почему-то считается, что если ты после какого-то своего другого жизненного опыта в других странах и землях вернулся в Россию, ты типа лузер. Это вообще так плохо вернуться в свою страну? Ребята, что это такое? Почему? Откуда взялся? Я догадываюсь, откуда взялся этот тренд, эта мысль. Вот. Так вот, причину эту нужно убирать. Как бы понятно, что это выше моих сил, выше сил любого другого человека взять и рукотворно что-то убрать. То есть это складывается посредством больших исторических процессов. Но вот это главное. Нужно, чтобы страна была такой, в которую, как бы, когда ты вернулся, это было не стыдно, не больно, это было бы круто жить там, жить здесь и чтобы твой выбор общественно был приемлем. Вот я, честно сказать, об этом очень сильно много думаю, и я вот к этой мысли уже давно пришла, я ее по возможности иногда транслирую, и я не нахожу понимания, особенно в русскоязычной среде. Потому что до сих пор есть вот это, что если ты уехал, то ты молодец. Это неправильно, так не должно быть. Ты уехал, потому что просто ты захотел уехать, исходя из своих каких-то мнений, обстоятельств там, и так далее. Вот. Но троп побега, мне кажется, он сидит глубоко в каждом из нас.
Он где-то очень глубоко вшит. Я об этом тоже много думала, рефлексировала. И прихожу к тому... У меня репрессирован был мой прадед. Он был расстрелян в 1937 году тройкой НКВД. Решение тройки НКВД. Вот. И где-то там на подсознанке надо драпать, надо драпать. Видимо, оно есть. Вот я говорю, у меня даже мурашки по телу. И это какая-то такая штука, которая так глубоко сидит, и ты ее вообще не в состоянии преодолеть. Но если говорить об каком-то идеальном мире, почему бы не стремиться к чему-то идеальному, то было бы круто иметь возможность и уехать, и остаться, и вернуться, и не быть осужденным никакое из твоих решений. Может ли тогда быть такое, что большая часть людей, из которых уехали, так или иначе хранит в себе какую-то историю о своих родственниках, которые были расстреляны, репрессированы? Ну, я могу только предполагать, гипотетически это может быть, но это нужно спрашивать каждого отдельного человека. Я в себе это раскопала, я в себе это нашла. Причем историю этого родственника конкретного, я ее в целом знала, я понимала, что это существует. Моя бабушка там, да, очень долго она пыталась добиться реабилитации своего отца там, и так далее, и так далее. И в итоге она, когда этого добилась, она была очень счастлива, для нее это было очень важно. Я очень хорошо помню все вот эти ее мытарства с инстанциями с разными, с сбором документов там, и так далее. Но осознать то, что произошло в ее жизни, и в жизни, соответственно, этого моего старшего родственника, я смогла только относительно недавно. Я что-то в какой-то момент, я же знаю имя, фамилию, отчество, я в какой-то момент полезла в интернет в списке мемориала и нашла его дело. И там вот это все написано. И меня как прострелило. Я думаю, боже мой, ну вот мне теперь все ясно. И про себя, и вообще. Вот какой-то такой момент. Но это мой личный момент. У разных людей могут быть совершенно разные какие-то отправные точки. Ты работала много лет в российских СМИ, и, пожалуй, наверное, в какое-то время российские СМИ были одними из самых независимых в мире. Ну, возможно. Возможно. А затем все начало меняться. Застала ли ты этот момент? Знаешь, мне в каком-то смысле повезло, потому что совсем полный трэш я не застала. Я училась с 2001 по 2007, то есть это самый такой расцвет и буйство. Самое буйство, конечно, в 90-е было, это то, на чем мы выросли на этом телевидении, да, вот, и как бы вот эту картинку в голове храня, Листьев, Парфенов, ты с этой мечтой едешь в Москву покорять ее и хочешь быть журналистом, потому что у тебя эти примеры в голове. Потом, значит, нулевые, ты вроде как-то пытаешься вписаться вот в эту всю структуру. И затем я тогда не чувствовала. В России, когда я жила и работала, я там ничего такого не чувствовала. Но там как бы довольно все понятно. Если ты работаешь на студии, которая делает новости Москвы и их финансирует правительство Москвы, ну, очевидным образом ты... предполагается, что ты что-то будешь... никто от тебя не ждал никаких комплементарных вещей, понятное дело, но ты будешь что-то в ключе того, что как бы описывать жизнь Москвы будешь, ни больше, ни меньше. Хотя я не помню, чтобы у нас там был какой-то заслон на критику или еще что-то. Если что-то было не так, в принципе, можно было, как есть. Вот. Хотя, возможно, кто-нибудь может со мной поспорить на этот счет. Первые какие-то звоночки я почувствовала, наверное, когда я работала непосредственно на инвещании. Вот, потому что ты начинаешь понимать то, что, там указиловка, понятное дело, сверху вниз что-то спускается. Вот. И мне как-то это было некомфортно. При всем при том, что я отдаю себе отчет, что мне тогда 20 там, с чем-то лет, я еще не очень сильно понимаю, что происходит вообще. Вот. Потому что как раз украинская история тогда только-только начиналась, это еще до Крыма.
Вот. И, соответственно, э, просто какие-то, казалось бы, к тебе не относящиеся вдруг возникают там просьбы там, сделать там такое-то интервью. Я помню, меня больше всего удивило, что мне нужно было сделать интервью на тему Украины. Но я же вообще не, я не специалист по Украине, я как бы Турцию отписываю. Причем тут Украина? Мне вот это вот стало непонятно. Вот. Вот какое-то непонимание у меня было. Но опять-таки меня, наверное, Господь уберег, что ли, потому что ровно в 2014 году, ровно до вообще всего, я по большому счету ушла из активной журналистики. Вот так. Но я ушла не по политическим мотивам, просто так сложились жизненные обстоятельства. Насколько сейчас она изменилась, на твой взгляд? Российская журналистика. Российская журналистика сильно изменилась. Она просто превратилась в жерло пропаганды, если мы говорим про государственные СМИ. Хотя, опять-таки, я бы такой момент отметила. То, что я смотрю, кто что делает, и я понимаю то, что мир разделился на белый и черный, что не есть правильно. Причем я не говорю вот эти белые, а эти черные, а эти черные, а эти белые. Я вот это не имею в виду. Что все очень сильно радикализировалось и очень сильно, радикализировалось, и полюса образовались. Почему-то нету середины, вообще практически нет середины, очень тяжело добывать информацию даже для себя, потому что меня одинаково раздражает какой-то без альтернативный нарратив как с одной, так и с другой стороны. Я не люблю, когда мне что-то вот в голову засовывают. Поэтому, да, с журналистикой плохо. Она превратилась в активизм. Это то, чем, предположим, мне бы не хотелось заниматься. Мне хочется быть журналистом, но я не хочу быть активистом. И мне кажется, что это такая история, которая характерна на самом деле для очень многих. Потому что одно дело рассказывать, что происходит, другое дело флагом махать и там на баррикады лезть. Я не хочу лазить на баррикады. Могу понаблюдать за теми, кто лезет на баррикады, конечно, это как бы в мои функции входит, но с ними вместе лезть и что-то доказывать, это правильно, это неправильно, те хорошие руководители, эти плохие, вот это вот вообще не то, чем журналистика должна заниматься. А сейчас, к сожалению, люди поставлены в те условия, когда они вынуждены выбрать себе лагерь. А это мне прям очень сильно претит, мне обидно. И мне легче просто ничего не делать, чем вот так вот. У меня есть люкс не заниматься такой журналистикой. Вот. Или выбирать, если в какой-то момент в этом многоголосии есть возможность хоть чуть-чуть сказать что-то позитивное или отстоящее от этих лагерей, или что-то, что является частью твоего мировоззрения, что ты что-то заметил, и ты можешь донести посредством СМИ это там, зрителям или там, читателям, вот это да, пользоваться надо. Любыми лазейками пользоваться надо. Вот. Но вот прям вот на постоянке этим заниматься, это прям грусть. А как давно ты последний раз была в России? Я была 2 года назад примерно, да, в 23-м году, в феврале. Как это было? Расскажи. Я ехала по ряду там жизненных обстоятельств, скажем так. То есть мой визит, он был не туристический, не какой-то, не журналистский, никакой такой. Я почувствовала очень тяжелую атмосферу. Я была в Москве, я почувствовала очень тяжелую атмосферу. Мне показалось, что прям вот как-то вот висит в воздухе неблагополучие. Это вот чисто по ощущениям. Объяснить, почему, я не могу. Меня удивило огромное количество детей, подростков и детей, которые ругаются матом. Мне кажется, что какое-то количество лет назад, когда я жила в России, не было такого. Вот какие-то вещи вот так цепляется у тебя сознание за это. Вот это меня очень
так триггернуло вот эти два момента. Ну, очевидно то, что, ну, Москва, она есть Москва, она живет своей жизнью, вот, старается делать вид, что все в порядке, все хорошо, и люди изо всех сил стараются жить, что все в порядке и все хорошо. Вот такое вот впечатление сложилось. Планируешь ли еще приезды в Россию? Ну, то есть вообще, я не знаю даже, как часто ты туда раньше ездила. Ну, я, к сожалению, не очень-то часто раньше туда и ездила. Вот, я бы хотела бы чаще, но я езжу так от случая к случаю. Я с удовольствием всегда еду в Россию. Это знаешь как? Я стихотворение даже писала на этот счет. У меня параллель такая сложилась. У меня в последнее время очень сильно болела мама. Вот. Причем она болела так, что, ну, в общем, ну, у нее была деменция, и она, ну, потихонечку свои когнитивные функции теряла. И, ну, ты же при этом не перестаешь к маме ездить или маму навещать, или с мамой общаться. Это мама. Ну, то есть, как бы вот такую параллель хочу провести. В Россию при любом раскладе я буду ездить, вот и все. Потому что это мама, что поделаешь, что у нее там с башкой не все в порядке.